Есть. О! Ого. Ого, тянет. Хороший. Друзья, всем привет! Наконец-то добрался до водоема. У нас идут дожди уже несколько дней. То ливни, то грозы. Дороги поразмывало. Пришлось ехать на маленьком скутере. Он хоть и везде проходимый, но пару раз я упал все равно. Потому что взял с собой и лодку, и палатку, и полный рюкзак всего-всего, всех снастей. Сейчас пол-6 вечера я приехал с ночевкой. Почему с ночевкой? Потому что из-за комендантского часа раньше приехать не получается. До 5 утра комендантский час. Пока доедешь 6, пока соберешь снасти 7 утра. А для ловли на боковой кивок, а я хочу порыбачить на боковой кивок, это уже поздно. Поэтому я взял с собой удочки для ловли на боковой кивок, лодку. И также взял с собой бутылочные донки. На ночь хочу расставить их. Наживка будет кукуруза. На этом водоеме карп любит больше кукурузу, на горох как-то не очень. И любит также опарыша. Вот на боковой кивок я буду ловить карпа, пробовать на опарыша. А бутылочные доньки заряжу кукурузой. Все покажу, расскажу попозже. Сейчас сразу поставлю палатку, взял с собой, чтобы переночевать. Часиков 8 вечера, как начнет уже смеркать. Расставляем донки бутылочные, ложимся отдыхать и с утра начинаем искать карпа по ройкам и попробуем, может, что-то и поймаем, как повезет. Это первая рыбалка у меня будет в этом году на карпа. Фух, запарился, пока все тут расставлял, лодки накачивал. Сейчас покажу вам, как я тут обустроился. Ну, вроде бы неплохо. Оттуда я заехал. Вот тут малыша поставил. Сейчас еще, кстати, его помою. Он весь в грязи. Вот палаточка моя. Нашел более-менее сухое место. Хотел там поставить дальше, но там как ложбинка, там вообще вода стоит, мокро, сыро. Ну, пришлось здесь поставить. Тут тоже мокровато, но не так. Мы, кстати, хотим с крестиком купить еще одну палатку, одну местную, двухслойную. Это двухместная. Не знаем пока какую. Может, кто-то пользуется такими палатками. Пишите в комментариях, подскажите хотя бы. То мы не знаем, мы смотрим в интернете, их там целая куча, разные цены. От 2 и до 20 тысяч. Но нам сильно дорогую не надо. Где-то на уровне палаток Трамп. Вот так вот. Ну, я имею в виду ценовую составляющую. Пишите, подскажите. Будем вам признательны. Накачал лодку. Тут чья-то вот деревяшка стоит, подтопленная водой. Ну, даже прошли, залило водой. Может, кому-то будет интересно, как в середине. Сейчас покажу, как у меня там в середине. Я взял такой небольшой матрасик надувной, надувная подуха, там покрывальце. Ну, тут все мои вещи попрятал на ночь. Не, тут переночевать в ней буквально с 9 вечера и до 3 ночи. В 3 часа ночи подъем.
И в 4 утра я уже собираюсь выплывать, искать ройки. Тут, кстати, есть еще вот такой столик недалеко от лодки. Хорошее место было раньше. Оно все уже сгнило практически со временем. Людей нету толком, рыбаков тоже. Вот вымостка такая, она идет длинная в ту сторону, вправо. Хочу ж показать вам сам водоем. Вот и сам водоемчик, друзья. Небольшой. А там буквально где-то метров еще 100 и он заканчивается. Буду искать карпа, начинать с кувшинок. А там посмотрим, где будут ройки, там и буду его ловить. Решил вам сразу показать донку эту. У меня, кстати, где-то есть, по-моему, в прошлом или позапрошлом году я пробовал рыбачить на них. Одного карпа поймал. Вот, обычная бутылка. Леска 0,35. Груз с такими грунтозацепами 95 грамм. Вот. И крючок хороший, самоподсекающийся. Сейчас покажу вам. Вот. 6 номер. Все, у меня таких донок 5 штук. Для того, чтобы зафиксировать глубину, на которую вы будете выставлять эту донку, я использую вот обычные канцелярские резинки. У меня их 2. Солнышко уже садится. Сейчас выплываем и расставляем их по водоему. В самое начало водоема начну оттуда ставить донки. Буду ставить их в кувшинках, возле кувшинок. Вот такие вот небольшие островки кувшинок. Идеальные места для установки донок бутылочных. Русло идет здесь посередине водоема, прямой линией. Вот там в конце водоем уже заканчивается. Такой не широкий. Где ширина 60 метров, где ширина, ну, может, 100. И в длину, наверное, максимум 1 километр. Вдоль берега идет камыш. В камыше и сюда ближе к кувшинкам лежит огромная верба упавшая. Вот видите, там он прямо сухой ствол толстый от нее остался. Получается, в камышах и где-то от камышей в мою сторону около метра все закоряжено корягами. И эти коряги переходят в заросли кувшинок. И вот он здесь кормится. А недалеко от кувшинок идет русло. Кукурузу вот такую буду я использовать. Польская. Название тут уже все потерто. Вот, можете посмотреть. Она у меня стоит с прошлого года, но пахнет запах ананаса. Берем бутылочку, разматываем. Грузик у меня закреплен жестко, он не двигается по леске. И вот такой вот поводок, ну, наверное, ну, чтобы вам не соврать, где-то около 1 метра. Не знаю, может длинноватый, может не длинноватый, может надо делать короче. Можно сделать и короче, но у меня, по-моему, на всех бутылках там по-разному. Сделал я, ребята, поводок покороче. Сантиметров 30 хватит ему вполне, чтобы просечь ему губу, и он не успел выпрыгнуть наживку. Решил одевать 2 кукурузки. Вот, что-то примерно вот так вот будет выглядеть. Жало немножко видно. Вот тут, где я стою, кувшинка, и вот такое чистое место. Вот я здесь и поставлю донку. Глубина где-то 1,5 метра.
И делаем петлю, фиксируем глубину. Во. И вот здесь я ее поставил. Посмотрим. Будем завтра мы ее искать или нет, или она будет на этом же месте так и стоять. И завтра, кстати, обещаю тихую погоду, хорошую. Там дальше рыбачок рыбачит с лодки на поплавок, тоже на карпа. Расставил все 5 донок. Будем надеяться, что хоть кто-то клюнет. Сколько плаваю, видел только пару роек. Солнышко уже практически зашло за горизонт. Скоро начнет темнеть. Поэтому сейчас плыву к берегу, перекушу. Буду ложиться отдыхать и встретимся с вами уже утром. Лег отдыхать. Соловей прям над палаткой сел и поет. Под такую мелодию я буду засыпать. Только проснулся, 4 утра, надо глянуть. Да, 4 часа. Сейчас попью чая и будем выплывать. Лежал в палатке и всю ночь соловья слушал. Не перестает, не умолкает ни на минуту. И получилось так, он как раз вот над палаткой где-то там на дереве просидел всю ночь и пропел мне песни. Я палатку собирать не буду сейчас, она влажная, пускай подсыхает. Я ее закрыл. Тут никого нету. Я думаю, никто туда в палатку не залезет. Попил чая. Уже собрал все вещи, уложил в лодку, снасти. И будем выплывать сейчас. Вот там вот стоит одна донка. Бутылка как стояла на одном и том же месте, так и стоит. И вот там вот донка стоит. Тоже бутылка на одном месте. Никто не клевал, на эти 2 точно. Остальные 3 я не вижу отсюда из-за тумана. Но думаю, будет то же самое. Да может еще и рано, 4 утра только. Может попозже и клюнет рыба. Отчаливаем. Карп, кстати, вот тут возле меня прыгал. В этих кувшинках. Пока отплыл. Да сколько я тут 10 метров проплыл. Роек не вижу. Роек нету. Вот на такую мормышку сегодня пробовать буду. Это крючок фирмы Гамакацу. Получается, у этого крючка по соотношению к цевью жало изогнуто в сторону. Опарыши одеваю штук, наверное, 6 или 8 опарышей. О, какой пучок. Веслами не шумим. Плывем как можно тише. Никуда не торопимся. Так как карп — это очень пугливая рыба. Одна из самых пугливых. Ой, я смотрю, там вдалеке и 3-я донка тоже стоит на одном и том же месте. Где я ее поставил, так она и стоит. Роется как раз возле меня карп. Цепляет шнур. Но поклевки нету. Видите, как
уходит кивок. Ох, какая ройка. А ну-ка. Клюнешься или нет? Ух ты! Сошел. Сошел, гад. Ёлки-палки. Хороший был. Ну, хоть подержал. Ой, вот это да. Съел всего опарыша. Больше трешки карп. Хороший карп был. Увидел ройку, опустил. Он ушел, но мне кажется, там он был не один. Далеко не уплывет. В кувшинках он не так сильно боится. Ай, одни расстройства. Он стоит тут. Я пока с вами разговаривал, вон там прямо опять ройки появляются. Может не он, их тут может несколько было. Но продолжает кто-то опять там рыться. Сейчас посмотрим. Вокруг кувшинки роется все время. Опа. Главное не зацепиться за кувшинку. Пока наживку не достаю, жду, где он опять начнет рыться. Угу, вижу. Чуть ближе ко мне перешел. Может, это и лень еще рыться. Лодка плывет, куда ей хочется. А вот рядом, смотрите, стоит донка уже целую ночь. И ни одной поклевки на кукурузу. Так. Что-то эту донку отнесло. Была поклевка, друзья. А ну-ка. Да, вымотал всю леску. Ух ты, намотал сколько тут. Наверное, ушел. А может и нет. Нет, друзья, не ушел. Сидит. Ух ты. Ох. Ничего себе. А может и ушел. Замотал за кувшинку. Да. И смотрите, оборвал. Ой, одни расстройства, ребята. На боковой кивок карп сошел. На донку была поклевка, чего я вообще не ожидал. И, кстати, я утром выплывал, эта донка стояла там, где должна была стоять. А это вот пока я поплыл посмотреть остальные донки, пока я пробовал на боковой кивок, и произошла эта поклевка. Я стал подплывать, а там все просто в этих пузырях. Он, видать, когда крутился по этим кувшинкам, плавал. Обмотал леску вокруг кувшинок, рванул, и 0,35 леска, как паутинка, я так понял. Ух, выпрыгнул. Такой, наверное, 2, может максимум 3 килограмма. Приплыл туда, где прыгнул карп, выпрыгнул. Там, где он прыгает, там он и кормится, кстати. А вот и ройка.
большая. И большие руки. Клюнешь ты или нет? Есть! О! Иди сюда, дорогой. Есть. И поломал мне кивок. Ого, тянет. Хороший. Ого. Фу, подыши. Подыши, дорогой. Ой. Ничего себе. Сильный какой. Ой, кабаняра. Это килограмм 5 есть точно. Ну, успокоился. Или нет? Да никак не успокоится. Вы смотрите, что делает. Фу. Сейчас еще боковой кивок переделывать буду минут 15. О, опустил сразу поклевка. Сразу. Ну, залетай. Все. Сломал мне боковой кивок. Сейчас достаю. О, смотрите какой. Ну, да. 5, может 6. Опа. А может и больше. Ух и длинный. Ну да. Больше сазан. Да стой ты. Все, и мормышку выплюнул. Вот что сделал. Испортил мне кивок. Но у меня есть запасной. Ой, вот эта борьба была. Не на жизнь, а на смерть. Это сазан. Карпа легче доставать. В 5 раз легче. Ну, сейчас вот так хотя бы. Как вам, а? Красавчик. После рыбалки взвешу и скажу вам вес обязательно. Какой длинный. Это, кстати, ребята, мой первый карп в этом году. Или сазан. Больше сазан. Так что ставьте обязательно лайки. Буду вам очень признателен. Так, карповый мешок. У меня, кстати, спрашивал кто-то, и уже не один раз, из моих подписчиков. У меня фирмы Карп Про вроде бы. Сейчас я вам точно скажу, я уже забыл. Да, вот, смотрите. Карповый мешок фирмы Карп Про. Вот такая вещь. Кстати, в этом мешке рыба себя чувствует намного прекраснее, чем в каких-то там садках и так далее. Так, все закрыл. Тут, кстати, когда закрываете, потом вот так вот еще делаете. Опа. И он никогда в жизни не удерет у вас. Включусь, ребята, после того, как сделаю боковой кивок. Так, боковой кивок сделал. Покажу сейчас вам сразу, как я привязываю крючки. О, руки какие. Значит, смотрите, просовываю шнур со стороны цевья. Со стороны жала. Вот так, наружу получается, вот. Потом делаю петлю
И эту петлю обматываю вокруг цевья. Раз 6, можно 5. Вот обмотали, и свободный кончик шнура пропускаете через петлю и затягиваете. Друзья, самый надежный узел из всех, которые я пробовал. Обрезаем и чуть пожигаем, совсем чуть-чуть. Опа, и приплюснули. Все, вот, готово. Так, все сделал, плывем рыбачить дальше. Приплыл к тому месту, где у меня сошел карп. И здесь опять я вижу движение. И в кувшинках, и небольшие ройки есть. Сейчас постоим, понаблюдаем. Вон там в кувшинках небольшая ройка. Либо небольшой карп, либо она только появляется. Ух, спугнул его, видите? Сразу пошли вокруг пузыри. Спугнул карпа. Такое тоже бывает. Опа, есть. На лодку пошел. Угу. Вот это коняра. Вот это конь. Это побольше, наверное. Это чуть-чуть побольше. А этот карп. Давай в подсак. Ну, не хочет подсак. Ух ты. Ну, давай, родной, давай. О, есть. Вот это борьба была. Вот тут покруглее. Пускай водичка сбежит. Опа, есть. О, торпеда. Тоже около 5. Может не 5, может 4. Даже нет, меньше 5. А, какой парень. С правой стороны дамбы есть такая как заводь. Там небольшая глубина 1,5 метра. Сколько пробовал в прошлом году там рыбачить, ройки там были, но у меня ничего не получалось. А сейчас подплыл, там столько роек, и там, и там, и там. Ну и, наверное, раза 3 или 4 я опускал по ройкам. И получается, он как клюет, я так понял. Он роется, ройки быстрые, то есть пузырьки появились, начинаешь опускать. Хоп, пузырьки же в другом месте появляются, буквально секунд через 5. И ты вот это за ним гоняешься, и если у тебя получается вовремя опустить в ту точку, где он стоит, где он роется, он оттуда еще не ушел, как раз у него перед ртом, когда опускаешь наживку, успеваешь, и он не отходит дальше, сразу поклевка, сразу, без всякого. Я вот сейчас стал опускать, и он ду-ду-ду-ду-ду, задрожал кивок, сделал посечку и есть.
Сейчас его бросаю в мешок и обратно туда поплывем. Стой. Взвешивать буду потом их. Сейчас не хочу мазаться, терять время. Попозже, все попозже. Так, пошла волна, ребята. Подул ветерок небольшой. Но если не усилится волна, то и вот по такой волне тоже можно рыбачить. Плаваю и по ходу рыбалки вспоминаю, какие мне чаще всего задавали вопросы в комментариях зрителей. И вот вспомнил, очень часто спрашивают, как я удерживаю лодку возле ройки. Там пользуюсь грузилами или использую палки, там штыри. Я не использую ни грузила, ни штыри. Потому что когда вы увидели ройку, нужно быстро к ней подплыть и сразу опустить туда наживку. А в том случае, если вы будете использовать, например, груз, увидели ройку, подплыли, опустили груз, карп процентов на 50, я уверен, что испугается всех этих ваших телодвижений и уйдет. И к тому же трата драгоценного времени. Тем более, что рыбалка по ройкам происходит в то время, когда на водоеме штиль. В ветреную погоду, когда ветер, вы ройки просто-напросто не увидите. Он то роется, и когда и волна есть на водоеме, но вы не увидите самих роек. Поэтому я, как увидел ройку, тихонечко подплываю на расстояние своего удилища, сразу пускаю туда наживку. Достаточно 5-10 секунд поддержать в этой ройке ее, и поклевка будет обязательно. Держать ее в том месте, где появляются пузырьки, там 5 минут, 10 минут, нету смысла. Пошла волна, ребята, и клев резко прекратился. А так хорошо рыбалка начиналась сегодня утром. Сейчас поснимаю донки и буду выплывать на берег. По поводу донок. Снасть получается рабочая, поклевка была, но только если рыбачишь на донке, то надо рыбачить только на донке. Расставил и за ними постоянно наблюдать. Если там поклевок нету, час-два переставлять в другое место. А не так, как я расставил, а сам с боковым кивком поплыл. За этими донками не смотрю. Оно там клюнуло, куда-то затянуло, оборвало. Это так, знаете, поставил, проверить, работает такая снасть или нет, убедиться. Положил карпов двоих в мешок. Сейчас взвесим, сколько двое карпов затянут. Ого! Что-то она там прыгает туда-сюда. Так, сейчас по одному теперь взвесим. Взвешиваю того, которого я поймал первого. Во! 5400, ну там 45 грамм откинем. Ну и второй так же само, чуть больше может, 5600, 5700, вот так, до 6 килограмм. Если есть у кого-то какие-то вопросы, пишите комментарии, обязательно ставьте лайки, подписывайтесь на канал, не забывайте, делайте репосты видео. Встретимся на следующих рыбалках. Всем пока!